Иногда Бог стучит очень сильно, стучит, а человек говорит: нет, я не могу, я занят. Мы не провозглашаем проблемы, что будет плохо, но это факт. Если человек не послушен, рано или поздно что будет? Будет плохо, беда, будет трудно. Когда вы подчиняетесь Слову Божьему, посещаете служение, вы практикуете веру, вы стабильно ходите, хотя бы 3 раза в неделю, 2 раза в неделю посещаете служение церкви, у вас подъем, вера возрастает, желание, радость, мир, процветание. Но как только человек отходит от Бога, реже молится, потому что сейчас дела, работа, суета, дети. А Бог, какое место Он занимает в вашей жизни? И люди ранят Творца, когда говорят: я не могу. Не Бог зависит от человека, а человек зависит от Бога.